Здравствуйте, дорогие мои. У нас сегодня очень понятная тема. Сразу я ее и формулирую. Какие должны быть отношения в семье? Варианта 3. Матриархат, патриархат или что-то другое. Видимо, что-то другое – это огромный третий вариант. Мария, здрасте. Добрый вечер. Вы за кого? За что? За какую форму я отношений? За третий вариант, который вы пока что не огласили, да? Я-то ладно, я думаю, наши слушатели нам его огласят. Так вот, друзья мои, матриархат, патриархат или вот это вот третий под названием что-то другое. Я вам честно скажу, там выбор невеликий. Там, видимо, есть только еще один вариант. Но поговорим об этом с вами, когда вы выскажете свои соображения, потому что мои-то что со мной? Я человек уже не молодой. Ну, а у вас в семье матриархат или патриархат? По настроению, я бы сказал. Зависит от количества съеденного и выпитого, да. Третий вариант. А у людей складывается как-то отношение, что это происходит само собой. То есть это не вопрос выбора. Вы можете о чем угодно мечтать, но когда вы встречаете, вы как мужчина, женщину, а женщина как женщина встречает мужчину, это происходит естественным путем. Влияют на это многие вещи, ваш характер, ваша самооценка, то, как ваши родители жили, кстати, какая у вас была патриархальная, матриархальная, или вот этот по третьему варианту семья, все это влияет. У нас что-то звучит. Мари. Алло. Добрый вечер. Как вас зовут? Алло. Да-да. Добрый вечер, меня зовут Александра. Александра, а вы замужем? Да, я пока замужем, но, к сожалению, здесь немножко печально. Вот. Как это у Жванецкого было? Почему пока? Почему пока? Вас что, увольняют? Чего говорите, пока я замужем? Ну, потому что мы с мужем уже приняли решение разводиться. И вот на следующей неделе буквально планируем пойти подать заявление на развод. Совместно. Да. Ну, хорошо, давайте сначала ответим на вопрос. За какую форму отношений вы? Я все-таки за патриархальное. А причина вашего развода не в том, что ваши ожидания не оправдались? Муж оказался не патриархальный. Александра? Ну что ж такое-то? Отношения, когда вот мы, как вы говорите, третий вариант, то есть мы вдвоем как бы принимали решение, когда главный муж, когда вот что-то я. А вам это не понравилось, да? Нет, вы знаете, мне очень все понравилось, не понравилось мужу. Он сказал, что я как-то стараюсь больше доминировать, хотя на самом деле я все время его упрекала в том, что мне бы хотелось немножко вот почувствовать себя такой женщиной, чтобы как-то вот он принимал решения. Но он подводил все к тому, чтобы эти решения все-таки принимал я, потом меня обвинял в том, что я на него давлю. Еще. Да, понятно. Ну, в общем, классика этого жанра. Да. Так, и вы считаете, что это неправильно, а муж как бы не тянул на патриарха? В чем проблема была? Вы бы как бы отдали ему полномочия, но он не тянет. Да, ему вот как-то, он сказал, ну, какие-то вопросы ты можешь и без меня решать, я здесь не особо вот нужен. Допустим, если ты приняла решение, что ты хочешь купить именно там какой-то шкаф или еще что-то, ты можешь это сделать и без меня. Хотя вот мне хотелось бы, честно говоря, чтобы он как глава семьи, сказал вообще, не надо нам этот шкаф, какой шкаф, с какого дерева, куда Александра, а что у вас в семье было родительское, кто там главный был? В родительской семье главный был папа. Ну, там как бы родители все-таки развелись, но мне уже было 18 лет. Я не могу сказать, что моя семья очень вот счастливая была. Я, конечно, свидетелем всему этому была. И не могу сказать, что у нас пример вот родительский как-то сложился. У мужа прекрасная семья, у него до сих пор родители вместе, счастливы. А там кто главный? А там, вы знаете, вроде как позиционируют, что главный папа, но я вижу, что все-таки главная мама. Папа очень прислушивается к маме, но хотя в итоге свое слово говорит Александра, папа. И это смотрите, слово. Делайте выводы. То есть вы из двух миров пришли друг к другу. Вы привыкли к тому, что мужчина... Дело в том, что, друзья мои, вы поймите простую вещь. Бесполезно топать ногами, хлопать дверью, выяснять отношения, бодаться. Почему? Это же неформальное лидерство. Вы же не на работе. Вам же начальника в семье не назначают. Речь идет о том, что или женщина признает за мужчиной его силу и с удовольствием подчиняется и хочет, чтобы он принимал решения. Или мужчина с удовольствием подчиняется женщине, считая, что она во многих вопросах лучше него понимает. Или вот этот третий вариант, который мы с Марией никак не обозначаем. Но давайте не будем людей мучить. Это третий вариант, друзья мои. Он состоит из двух частей, Мария. Когда они на равных... Это некое сотрудничество. Вот я сказал, из двух частей. Сотрудничество — это когда они оба взрослые люди. А вот когда они
здесь нельзя употреблять слов, кстати, табличку у нас сняли, какие нельзя употреблять слова, как бы сказать, безответственные, инфантильные, ни за что не отвечающие оба. Вот приходите вы в гости к друзьям, а там муж с женой живут, да, и ребенок. Все набросано, накидано, кругом окурки, грязные носки, грязные посуды. Ну, давайте уточним, им хорошо? Да, им хорошо, Точно. но они ни за что не отвечают. Они привыкли с юности курить бамбук и ни о чем не заморачиваться. Вообще, вот я сформулировал как патриархат, а психологически называется, что все отношения между мальчиками и девочками Комплементарные. Да это Бог, если повезет. Подождите. Они бывают по 3 видам. Первое – взрослый-взрослый. Второе – взрослый-ребенок. И третье – ребенок-ребенок. Так вот, первый патриархальный – это когда один взрослый, мы тут и рассматриваем, там, мужчина или женщина, или матриархальный, но там всегда кто-то занимает лидирующие позиции, кто-то подчиненные. И когда у них равные отношения, но равные взрослые или равные детские. Вот, собственно, в чем разница. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вас зовут? Меня Олеся зовут. Меня Михаил. Олеся. Поехали дальше. Очень приятно. Не знаю, вы зададите мне вопрос или мне просто говорите, что... Я его задал. За какую вы семью? Патриархальную, матриархальную? Замужем ли вы? Это вы просто теоретически или про себя? Нет, я не замужем. И вообще я за третий вариант. Чтобы каждый зарабатывал, и каждый был как бы на своей нише. У вас будет бюджет разный с мужем? Нет, чтобы бюджет был одинаковый, но Общий. прежде чем создать Или одинаковый, семью, это разные вещи. Общий. Но прежде чем создать семью, чтобы каждый из нас мог понять, что если что-то случится с мужем или с женой, то он мог вытянуть и себя, и мужа, и детей. Вот мне кажется так. Вот такой у меня к вам вопрос. Вы выходите замуж, у вас появляется ребенок, и вы зарабатываете на 30% больше мужа. И есть такая возможность кому-то из вас двоих сесть по уходу за ребенком на 3 года. Это может быть вы, может быть муж. Если вы сядете, семья потеряет деньги. Если муж сядет, это будет как бы непонятно, особенно в России. Вот что вы об этом думаете? Ну, если семья потеряет деньги, то я могу работать, потому что муж сидит. Мне как бы не Спокойно к этому. оправдываться. Вы не будете об него абсолютно. вытирать ноги и сказать, ну я вообще не мужик. Мало того, что он деньги не зарабатывает, он еще ведет себя как баба, сидит дома, стирает пеленки. Нет, если он будет себя вести как баба, я с ним не буду общаться. А если он будет себя просто вести как человек, которому приятно находиться дома, ухаживать за ребенком, он также будет относиться ко мне как к женщине, но при этом просто я буду зарабатывать больше, чем он, то все в порядке. Если, мне кажется, каждый здоров из нас. Да, Вот вы такое знаете, редко бывает. такое бывает нечасто, и на себя без работы остался. Я хочу сказать, что в России не все нас с вами поймут, дорогая моя. В России эта история не очень привычная, во всем мире она давно существует, потому что бывает ситуация, когда настолько разный доход у мамы или у папы, что если, например, традиционно мама сидит дома, а зарабатывает в 10 раз больше мужа, семья просто будет жить с хлеба на воду. Только потому, что принято, чтобы женщина сидела с ребенком. Читаем дальше. Михаил, добрый вечер. Если жена постоянно говорит мужу, замолчи, помолчи, просматривает телефон, звонит и контролирует, а муж этому не противится, то он кто, по-вашему, спрашивает Алла? Не знаю, кто он, по-моему. По-моему, он человек, которому говорят замолчи, помолчи, просматривай телефон, а он не противится. Добрый вечер. Вот и поговорили. Денис из Саратова. Риск матриархата в том, что женщина потом откажется и захочет отказаться от ответственности. От чего она откажется и захочет отказаться от ответственности? Денис, почему потом? Когда потом? Что вы имеете в виду? Дальше у нас кто-то, не знаю, цитирует первый послание к Тимофею святого апостола Павла. Мне очень нравится, насколько люди обожают вставить в семейные истории церковные истории. Можно подумать, что церковь, там кто-то вообще из этих помянутых людей имел семью. А жена учится в безмолвии со всей покорностью, а учить жене не позволяя, не властвовать над мужем, но быть в безмолвии. Ибо прежде создан Адам, и потом Ева. И не Адам прельщен, но жена, прельстившись, пала в преступлении. Первое послание к Тимофею святого апостола Павла. Это нам написал Артем. Добрый вечер.
Алло, здравствуйте. Здравствуйте, Михаил, меня зовут Зоя. Очень приятно, Зоя. Что вы скажете? Третий тип отношений. Какой? Это, по-моему, за третьим. Ну, то, что вы назвали ребенок, но на самом деле это, по-моему, из Берна, да, люди, которые играют. Но есть такие же инфантильные люди, безответственные, которые как-то живут, денег у них нет, обычно родители помогают. Я сам такой был. Я когда женился, меня папа кормил, и семью мою кормил, и жену, и ребенка. И мне все равно было. Я зарабатывал 69 рублей, работал в школе. Я мог работать, мог не работать, деньги всегда были. Потому что папа зарабатывал больше, чем в 10 раз, чем сын такой. Вот. Такое тоже бывает? Да, к сожалению, бывает, но я говорю о том, что должны быть все-таки партнерские отношения, доверительные. Скажите, пожалуйста, вот мне интересно тогда такой вопрос. Кстати, знаете, что я сейчас по дороге вспомнил? Когда я работал в школе и получал 69 рублей, то буфетчица, которая, может быть, меньше меня зарабатывала, но за счет того, что воровала, была сказочно богатой, она мне говорила: если бы ты, козел, был бы моим мужем, я тебя вообще бы из дома выкинула. И клала мне сердобольно вторую котлету в пюре. Так вот, я хочу вас спросить, а в постели тоже вы за равноправие? Или все-таки женщина хочет, чтобы мужчина доминировал? По-моему, тоже здесь нужно договориться, потому что... Да ладно, вы что, еще договариваться будете? Все зависит от того, какие отношения между людей еще до секса. Попробуй переформулировать свой вопрос. Само по себе сексуальное поведение, вы считаете, у мужчин и женщин равноправно, или все-таки мужчина доминирует, а женщина как бы подстраивается? Или вот вы как женщина, я вас спрашиваю, или вы считаете, что как вот, что в вертикальном положении, что в горизонтальном, отношения вот такие у нас равноправные? Что вы об этом думаете? Я хотела бы, чтобы это было равноправное. Вам такой секс нравится вообще, равноправный, да? Ну да. Понятно. Ну, у нас программа только началась. Спасибо вам огромное за... Программа у нас только началась, а вы как-то обреченно уже сказали. Понятно, Михаил? Ну, потому что вот, думая про женщин, я не уверен, что все женщины хотят и в постели иметь равноправные отношения. А тут целый конфликт тогда наклевывается, потому что... вы тогда поясните, матриархат в постели и патриархат в жизни, как они пересекаются? Вот, хороший вопрос задаете, Мария. Что получается у нас? Как только вопрос денег, быта, кто моет пол, кто идет в магазин, кто сидит с ребенком и так далее, это мы на равных решаем. А как в постель ложиться, будь мужиком? Я что, должна тебе все прямо показывать и пальцем, что ли, и говорить все? У нас что, равноправные здесь отношения будут? Подождите, мне кажется, что женщина, которая говорит, а как в постель быть мужиком, это матриархат вообще в мире. Нет, я имею в виду, что мне просто интересно уже как психологу, насколько эта идея равноправия, да, распространяется на все сферы жизни. Вот у меня есть такое подозрение или, не знаю, ощущение, что в постели не все женщины хотят, чтобы поведение было такое же, как и в быту со стороны мужчин. Вот, я забыл, как нашу девушку звали последнюю, которая звонила. Так, судя по этому грустному взгляду, мы оба не помню, но неважно. Вот, она за равноправие в постели. Я не верю, что все женщины так хотят. Вот я это хочу сказать. Ну, возможно, он имел в виду уважение какое-то, я даже не знаю. А знаешь, что сказал Фрейд об этом? Он сказал, он секс просто не лег на кушетку, да? Да, он сказал, секс не терпит уважения. Так, на всякий случай. Добрый вечер. Это вы? Это я. Добрый вечер. Да. Я за равноправие, за демократию. Подождите, у нас есть на линии кто-то. Добрый вечер, говорите, пожалуйста. Добрый вечер, Мария. Ну, наконец, прямо Добрый мужским голосом. вечер, Михаил. Спасибо. Меня зовут Сергей. Мне 33 года. Я в разводе. Мы не так давно развелись. Перед этим 2 года вместе не жили. Поздравлять? Ну, нет, наверное, не стоит. Потому что я все-таки хочу объединиться со своей семьей. И во время нашего брака, ныне расторженного, я был полностью за патриархат. Так. И это проявлялось и в сексуальном плане, и в бытовом. Вот, то есть мне казалось, что я должен прийти домой, и все, вокруг меня там, то есть все закрутилось, завертелось. Вот так вы патриархат себе представляете? Да. А вы знаете, да, что коммунисты говорили? Быть коммунистом — это прежде всего ответственность. А вы это как привилегию рассматриваете, патриархат.
Не, ну дело в том, что я зарабатывал деньги, то есть я содержал свою семью. Типа, кто девушку ужинает, тот и танцует. Вы это имеете в виду? Ну, да, примерно так. А что жена? Как она к этому отнеслась? Ну, вот, она отнеслась, то есть, ревность, понятно, и постоянные какие-то там Ревность? претензии. Да. А она дома сидела, что ли? Да, после рождения ребенка. Ну, понятно. А вы на работе? А там баба? На работе. Да, обязательно. И пошло-поехало. Да. То есть обязательно там все, вот оно должно было так вот происходить. А причина вашего развода это? Постоянные конфликты и в связи с этим. И вы хотите все равно объединиться обратно? Дело в том, что я несколько пересмотрел свое отношение вообще к общению в браке. И вот я сейчас живу уже 3-й год, получается, не с семьей, езжу 2 раза в неделю, вижусь с дочерью, с женой. Так. И сейчас я приезжаю, мне достаточно просто поздороваться с супругой, теперь уже бывшей, и просто общаться с ребенком. То есть у меня нету никаких претензий к человеку. Я взрослый человек, могу сам себе приготовить, прибраться и там постирать. То есть, мне достаточно просто, чтобы человек рядом находился, и все. Я правильно ли вас понял, что вы из-за этой ситуации, это очень стрессовая ситуация, развод, пересмотрели свой взгляд на отношения, на семью, на патриархат, на место мужчины, женщины, и несмотря на то, что вы продолжаете быть кормильцем, вы готовы иметь какие-то равные отношения с женой? Да, правильно. А что жена говорит? Вернись, я все прощу. Нет, дело в том, что после того, как я пришел к этому, после всех этих стрессовых ситуаций, был переломный момент. Я приехал, начал разговаривать, то есть вести диалог относительно примирения, на что она мне ответила, то, что она много там книг читала и информации подчеркнула, и решила то, что теперь она не хочет, то есть всего этого уже. И вот я приезжаю теперь, и у нас все сводится к тому, что здравствуй, если какие-то, то есть у меня вопросы возникают относительно даже воспитания ребенка, это все протекает так, что ой, да куда ты лезешь, и вообще, то есть вот так вот. То есть жена не заинтересована в возвращении в семью? На данный момент... И любые попытки какие-то общие проблемы выяснить приходят к конфликтам, да? Да, еще осложняет то, что она живет со своей мамой, я думаю, и тем более на ее жилплощади. На жилплощади мамы, я имею в виду. Я понимаю, да. Возможно, эта роль играет еще. Она хоть работает сейчас? Она пробует вести бизнес, я всячески пытаюсь помочь ей, поскольку не совсем получается. Но она отказывается от моей помощи. Говорит то, что я все могу сама, но тем не менее как-то вот так. Спасибо большое за звонок. Мы поехали дальше. Я за равноправие, за демократию. На худой конец годится матриархат, но никак не патриархат. Не понимаю вообще распространенный стереотип о том, что мужчина якобы глава семьи. Пишет на звонок, Мария. Наверняка будет. А его так руками показывают. Нет, я смотрю на вас, Михаил, чтобы просто прояснить, у меня такое ощущение, что слушатель что-то свое имеет в виду под матриархатом и патриархатом. Что имеете в виду вы? Я имею в виду, что есть понятие такое, оно такое очень зыбкое, неконкретное, глава семьи. Человек, которому подчиняются добровольно остальные члены семьи. Человек, который принимает решения в главных вопросах. Не в смысле, какую картошку купить, а, например, где жить, какой это будет дом, какую машину купить, как мы будем мебель покупать. То есть вещи серьезные, которые стоят больших денег. Если я перефразирую, ведомый и ведущий. Можно так сказать, да. Но фишка в том, что это должно быть добровольно. Какая была трагедия у Сергея? Сергей навязал, как считает его жена, вот это, типа, я пришел, меня кормить. А жена говорит, не хочу. Они развелись. А я говорю о том, что муж приходит, жена, в зубах тарелка, в
в каждой руке по 3 тарелки. Прямо рядом дети в тапочках, в зубах тоже выбегают. Все отца раздевают. Борщ брызжет из Да, кастрюли. дети прямо напялят на нее тапочки, на руках относят папу к столу. Потом папа сидит, и ему просто в рот вливает борщ. Потом папа приносит в диван, дают газету в зубы и включает футбол. И все смотрят, как отец отдыхает, и все счастливы. Нет, ну потом дети поднимают ручки, маленькие ручонки, и говорят: папа, дай денег. Да, это понятно. Потому что кто же его будет без денег за это терпеть-то? Только за деньги, притом за большие. Значит, матриархат — это история про то, что... Вот у меня всеми перед глазами такой интересный пример. Покойные уже наши великие актеры — это Вячеслав Васильевич Тихонов и Нонна Викторовна Мурдюкова. Они же были в браке какое-то время. А Вячеслав Васильевич Тихонов, когда поступал в АГИК, он плакал. Его не приняли, как вы сейчас будете смеяться, из-за очень некрасивого лица, как ему сказали, не киногеничного. Это наш самый главный красавец Советского Союза. Так вот, они говорят, Нонна Викторовна его прямо тряпкой по лицу била. А он играл мужика, главного мужчину СССР. Так бывает, кстати. Вот у них, он ее очень любил, кстати. Она считала, что он ее не любил, и с ним развелась. Это добровольно бывает, когда люди принимают вот такие отношения, да? Что ты не можешь навязать, ты не можешь заставить. Если женщина не видит тебе мужика, она тебе не будет подчиняться. Она тебя просто пошлет или разведется в результате. И как бы человека не прогибать, это фактически бесполезно. Ситуация, при которой мужчина добровольно избирает женщину главой, тоже может быть, если у нее мама такая была. У нее мама была с характером, как говорится, женщина с яйцами, и она его так воспитала. Ну да, он будет подчиняться. Я сам, кстати, люблю только женщин с характером и вообще что-то себя представляю. Это домохозяек вообще не очень. Что делать, если и ты ребенок, и жена ребенок? Какой у нас тип отношений и вообще есть ли какие-то обходы подводных камней? Нет, это надо принять себя и свою половину в том, что вы инфантильные. Это может иметь проблемы, потому что в серьезной ситуации вы не будете ни за что отвечать. Но многие люди как-то умудряются прожить всю жизнь, как говорили хиппи 70-х, в системе. Куря бамбук, нифига не работая, сдавая пустые бутылки, живя в сарае, при этом будучи абсолютно счастливыми и в том, что призывает нас правительство, лето проводя на Черном море в тепле. А зимой, видимо, спать на трубах теплосетей. Главное подумать, когда вы будете детей заводить, что вы с ними будете делать. Мне кажется, что у нас страна детей, судя по нашей гражданской позиции. Мы инфантильны, да. Национально инфантильны, это правда. Мы не берем на себя ответственность, мы обожаем гороскопы и не хотим... У нас называется коллективная ответственность. Индивидуально у нас реально отсутствует. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вас зовут? Меня зовут Светлана. И все? Нет, я хотела тоже поделиться со своей историей и услышать ваше мнение. Да, пожалуйста. Я встречалась с мужчиной. Вот мы встречались, потом мы расстались. У меня была на него обида, потому что я хотела замужества. У нас были отношения такие, как патриархальные. То есть, как бы он главный был. В чем выражалось его главенство? В чем выражалось? Если мы ехали куда-то отдыхать, он там как бы решал, куда ехать. А если у вас были какие-то свои желания, например, да? Вы их могли озвучить? Что я еще раз повторю? Действительно, бред сейчас я несу. Я говорю, не дай бог, у вас были свои желания, вы же могли их как-то озвучить? Знаете, у меня совпадало, как бы... что делать? Конечно, совпадало. Желание, потому что то, что вот мы чем занимались, как бы какие увлечения он мне давал, как бы показывал, как бы меня туда приобщал, мне это все нравилось очень, и как бы я следовала за этим. Мне самой было интересно. То же самое там, если какие-то там поездки. Так, дальше продолжайте. Потом мы расстались с ним, и у меня была какая-то обида, потому что мне хотелось семью, серьезные отношения, там, замужество. Он мне этого как бы, не давал. Так. Теперь мы в итоге опять, конечно, начали встречаться. Ключевое слово, конечно. А? Так.
Вот, мы начали опять встречаться, но у нас теперь такие отношения, как сотрудничество получается. То есть, да, у нас общие увлечения остались, у нас общие интересы, но еще при этом, как бы, ну, он мне помогает финансово, но при этом у нас как бы свободные отношения. То есть получается как демократичное там сотрудничество, как бы вот так. Вот. Ну, естественно, о замужестве как бы речь не идет. И, ну, если честно, меня вот это не устраивает. Вот, потому что мне хочется семью и ребенка. Спасибо. У вас все? Да. Спасибо. Надеюсь, что когда-нибудь другой мужчина предложит вам и семью, и ребенка. В здоровой, счастливой семье, пишет нам Екатерина, без невротика все гармонично, нет преобладания. Вы знаете, я тоже так думал одно время, но на самом деле бывает по-разному. В здоровой, счастливой семье очень может быть, что люди относятся к разным, как любят говорить психологи, психотипам. То есть, например, мужчина может быть инфантилен вот в каких-то бытовых вопросах. Как жаловалась в свое время жена Ландау, академика, ну не прибьет полку, ну что с ним поделаешь. Но он и не должен полку. То есть есть совершенно выдающиеся, я не знаю, личности, которые лауреаты Нобелевской премии, физики, писатели, да кто угодно, которые великие, и все у них хорошо, но они, например, в быту вообще не приспособленные. Ни тебе посуду не помыть, ни тебе в магазин сходить. И женщина это принимает, потому что она замужем за Львом Толстым. Со всеми вытекающими отсюда неприятными последствиями. Потому что приятных я ни одного не знаю. Ну почему же? Пахал. Деньги домой переносил в конце концов. Да не пахал в этом смысле, да, в буквальном смысле пахал, в землю, плугом, да. В прямом, да. Вот. Или какая-нибудь бедная жена какого-нибудь Федора Михайловича Достоевского. Одни страдания от той любви, как пели у русской народной песни. У нас звонок. Добрый вечер. Добрый вечер. Алло. Здравствуйте. Ой, я дозвонилась. Так, значит, пока здравствуйте, Михаил, Мария, меня зовут Елена, 27 лет, Москва. Вот. Стою, думаю, вот как сформулировать, значит, свои мысли. Приходит муж, спрашиваю у него, говорю, ну вот у нас патриархат, матриархат или демократия? Я-то думала, демократия и патриархат. Он мне говорит, нет, у нас матриархат и чуть-чуть демократии. Ну, в общем, как-то вот у нас вот так. А как вы это видите? Вот как, в чем это выражается? Почему муж так считает и как вы считаете? Ну, я ему говорю, слушай, ну тут, значит, такие критерии. Постель, там какие-то материальные. Он мне говорит, ну я живу, говорит, на тебя там какие-то мои вопросы решать. Я ему говорю, не, мы живем сейчас на твою машину, там потом на общую квартиру. Вот, ну а в итоге, конечно, я так думаю, все равно у нас какая-то больше демократия, потому что... Вы считаете, что у вас больше демократии, у вас равные отношения? Ну, я так думаю, да, потому что основные вопросы мы решаем вместе, чтобы как бы это не было ущерба ни для меня, ни для мужа. Ну и, естественно, не для ребенка. И вам удается договариваться, да? Ну, скорее, да, особенно после того, как появился ребенок, то, наверное, иногда мы манипулируем его интересами. Вот вы знаете, спасибо, во-первых, огромное за звонок. Вы меня навели на еще один вариант, который мы вообще не обсуждаем. И вот я хочу Марии рассказать. Мари, есть две страны в мире, может быть, больше есть, я знаю только две страны, в которых ни матриархат, ни патриархат и даже неравноправные отношения. Там культ детей. Родители вообще так просто приложение к ребенку. Две страны — это Израиль и Италия. Только хотела сказать, да. Израиль и Италия. Там родители, они поскольку надо, чтобы ребенка кто-то кормил и обеспечил, вот поэтому их держат. Но все вопросы решаются исключительно исходя из интересов ребенка. Вот на этой неделе была такая мама-качок, которая сидит с ребенком. Ребенок ест мамину еду. Там вот эти вот белки, протеины. Мама у нас выступает на соревнованиях. Когда мама в редкие секунды занимается ребенком, она говорит, а сейчас наша дочь будет готовить маму к соревнованиям в Краснодаре. На Россию мама идет. Давай возьмем эту стразинку, и маме, значит, на платье прилепит. То есть ребенок так поскольку маме помочь.
А вот есть страны, две, еще раз повторяю, где все прямо наоборот, где все ради детей. И никто не спрашивает, там папа главный, мама, там ребенок Подождите, главный. а вам не кажется, что в Израиле есть культ мамы? Что в Италии? О, мама мия, тоже Да. мама — это вот божество просто. Да, есть, То есть. Что это? Ну, мне кажется, что там Но довольно это- матриархальная система. честно. Матриархальная, да. Есть такая шутка, чем отличается террорист от еврейской мамы. С Нет, мы террористом же- можно иногда договориться, да. Значит, Простите, мы же стразинку не папе идем вешать, а маме все-таки. да, но там все равно мама уже на втором месте. То есть сначала все это вешает ребенку, а потом, если от ребенка что-нибудь останется свободной, маме. Папа на третьем месте, да. Но я хочу сказать, что есть еще такой интересный вариант, когда культ ребенка. Как еще назвать это? Я не знаю, это не матриархат, не патриархат. Child-ориентированное Да. сообщество. А патриархат и матриархат — это гендерное разделение. Для чего нужно? На мой взгляд, здравый смысл должен превалировать, пишет Руслан из Ростова. Да я тоже считаю, что должен. Но в России, кстати, в разные периоды времени в основном патриархат был. Но, во-первых, Россией управляли царицы. Притом такие, я вам хочу сказать, шальные императрицы, как не слабые, типа Екатерина, например, да, которые реально имели власть. Во многих странах тоже это гендерная, да, история. Это зависит еще от соотношения мужчин и женщин количественной в стране. Добрый вечер. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Марат, мне вот 40 лет, и я вот в последних своих отношениях был как раз как Тихонов. Как подкаблучник, говоря по-русски, да? Ну, да, но это меня как-то перестало устраивать. И... А вас как-то это устраивало какое-то время? Расскажите, в чем выражалось это состояние ваше? Ну, я как-то не замечал, может быть, эти... А что делала ваша подруга? Ну, она критиковала меня. А вы как на это реагировали? Так, а вы как реагировали? Поначалу молчал. Потом попросил ее уже, ну, как-то уменьшить критику. Убавить, так сказать, громкость, а потом уже освободить помещение, да? Ну, а в конце концов, да, я что-то как-то съехал с темы с этой. Так, есть вопрос какой-то у вас, или просто хотели поделиться своим горем? Ну, сейчас вот, да, я тут вас слушаю, сейчас меня ломает, конечно, не по-детски так. Что ломает? Головой понимаю, что, как бы, ничего там ловить, ничего там, никто меня любить не будет, а будет так же все попрекать. Почему вы так думаете? Так а что, люди-то не меняются? Во-первых, люди меняются, если вы об этом. Во-вторых, может быть, вам с этой девушкой не повезло, а другая вас примет. Надеюсь на это. Я вам этого искренне желаю. Давайте из этого звонка, друзья мои, сделаем какие-то для себя выводы. Все эти патриархальные, матриархальные истории могут быть только в состоянии, когда это всех устраивает. Не должно быть на этой почве конфликтов. Ты меня не уважаешь, ты на меня давишь и так далее. Это такие, я их называю жалобы турка, это вообще ни о чем. Вы должны принимать такое к себе отношение, вам оно должно нравиться. Тогда нет реально никаких приоритетов, у вас равноправные или неравноправные отношения, это реально роли не играет, если всех устраивает. Теперь, есть, к сожалению, выросшие дети, которых давили в детстве, критиковали, унижали, обижали, и они к этому привыкли, и они, к сожалению, через жалость к себе чувствуют любовь и то, что даже тот, кто орет на них, он хотя бы на них орет, то есть он как-то выражает свои чувства, и они хоть и страдают, но в таких отношениях живут. Это невроз и нездоровые отношения. Я имею в виду женщин и мужчин, которые находятся в отношениях, где их не принимают такими, какие они есть, они маются от этого, но продолжают жить, потому что они с детства привыкли. Здесь надо идти к психологу, из отношений этих выходить. Добрый вечер. Алло. Здравствуйте. Мужчины нас активизировали. Спасибо. Как вас зовут? Здравствуйте. Меня зовут Сергей. Сергей, говорите, пожалуйста. Ну, вы знаете, мне кажется, что нужно, грубо говоря, весь брак основан на том, чтобы женщина, допустим, что-то делала, понимаете? Ну, не то, что по дому, да? Ну, чтобы, грубо говоря, вот эта биоэнергия исходила из нее. То есть, что такое биоэнергия? Чтобы она как бы была способна, ну, чем-то поделиться с мужчиной. Вот, потому что у меня большой опыт, в принципе, общения с женщинами. Мне вообще 46 лет уже.
Вот. И я как бы пришел к этому выводу, что она, женщина, которая, допустим, эгоистичная, еще что-то, да, какая-то, допустим, женщина, не со всеми она может себя раскрыть, да, а вот с кем-то способна этим поделиться. Вот на это тогда и будет крепкий брак. Потому что я, в принципе, вот как бы себе искал жену, ну, что значит искал? Просто жил, да, приглядывался, можно так сказать. Вот. А я не искал. То есть, как бы, мне кажется, что женщина найдет сама. И обнаружил, да, что вот так вот женщина не стала внимания уделять. Я, допустим, вот мы поехали кататься в горных лыжах с ней, да? На, по-моему, на 4-м, на 9-м свидании. И получилось так, что я проехал, грубо говоря, подъемник, и мне пришлось в ботинках тащить лыжи, подниматься метров 20 по склону, тащить все это хозяйство. А она меня еще удивила. Она проявила такое, как бы, внимание, и лыжи подхватила. Она вроде, она такая маленькая сама по себе. Ну, как маленькая, ну, нормальная она. То есть, ну, ниже меня, да? Так. И я удивился еще этому. Смотрите, у вас осталась минуточка до рекламы, используйте это время как-то. Да. То есть, и у нас сформировались с ней крепкие отношения. Не то, что она там, извините, с тряпкой, с тарелками бежит. Но вы женились на ней после этого? Что? Вы женились на ней после этого? Ну, не то, что женился, а я почувствовал какую-то заботу. А сейчас вы в отношениях с ней находитесь? Что говорите? Вы сейчас с ней в отношениях находитесь? Ну, конечно. У нас 2 детей, я уже 10 лет с ней в отношениях. Во, как бывает. Когда человек вот действительно ему есть чем поделиться... Биоэнергией. В частности. Но если у человека, конечно, есть чем делиться. То есть она биоэнергию, а он женился. Так, поехали дальше. К сожалению, через 4 минуты. Направленность на детей у нас порой извращена. Вроде как это вылилось с поклонения матери. По этой причине родилось понятие «я ж мать». Но это мое мнение. Оно не имеет отношения к нормальным матерям. Добрый вечер. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я попала, да, дозвонилась в студию? Вы попали вообще. Здравствуйте. Вы знаете, у меня такой вопрос. Вот мы сейчас сидели, слушали с мужем вместе, и вот я поняла, что я так сформулировала, мы как раз накануне об этом говорили. Вот если, допустим, ну вот как определить, патриархат или матриархат? Вот если мужчина, например, не берет на себя ответственность в каких-то вопросах, и женщина это чувствует, ну, например, что касается там ремонтов, решения о переездах, покупки каких-то вещей или еще что-то, и женщине приходится их брать, поскольку она чувствует, что она в муже уверенности и поддержки ее не имеет. Вот получается здесь муж говорит, что она выхватывает, то есть он мне говорит, что я... Это будет вопрос, чтобы ответить на ваш вопрос. А в каких ситуациях он берет ответственность? Ну, например, когда мы едем отдыхать, то, что связано с отпуском, он берет на себя планирование поездки, где мы будем жить. Бронирование билетов, отелей. Да. Еще что? Ну и, наверное, ремонт машины. Вот. Скажите, вы стираете? Да. Посуду моете? Да. Гладите? Да. А что из этого вы не любите больше всего? Я готовить не очень люблю. То есть вы гладить любите больше, чем готовить? Да, я больше люблю пылесосить, убирать. Вот смотрите, давайте исходить из того, что здесь нет выраженных доминант. Речь идет о том, что есть вещи, которые не всем нравятся. Например, вашему мужу не нравится ремонт или переезд. А есть люди, которые обожают ремонт. Вот придешь иногда в какой-нибудь магазин, и женщины часами, как будто это одежда продают, а не обои, стоят и говорят, а тут цветочек крупнее немножко. И желтеет, кстати. И так часа по 4. Прямо видно, балдеют. Ну, я согласна, да. Знаете, это как бы каждому свое, то, что называется. Но иногда бы мне хотелось, не иногда, а вот не цветочки, а то, что не очень интересно, чтобы он брал это все-таки на себя. Допустим, есть зона, которая не нравится и ей, обоим. И ему. Это ремонт, вот, да? Да, у вас тут совпадение произошло. Вот обоим, правильно сказала Марине, нравится что-то одно, да? Ну, вы знаете, мне так не кажется. Мне кажется, что он просто ответственность себя, не хочет на себя эту брать. Не хочет? Нет, смотрите, я вообще, зато я человек сам ленивый.
Я считаю, что люди не должны сильно напрягаться в жизни. Жизнь очень короткая для этого. И я считаю, что все надо делать то, что хочется делать. И есть вещи, которые никому не хочется делать. Тогда вы можете прибегнуть к третьим людям, которые на этим деньги зарабатывают. Нанять дизайнера, бригаду и даже закупщика стройматериалов. Вот И совсем согласна с вами, но это все моя инициатива, понимаете? А можно сказать, что, например, вы хотите ремонт, там уже и так устраивают ваши старые стены. Возможно, да. Вот тут надо вот это понимать. Я думаю, что дело не в ответственности. У нас осталась 1 минута, я хочу подвести итоги. Россия – страна традиционно патриархальная, кто бы что ни говорил. При этом, конечно, есть разные семьи, и где-то это еще Чехов описывал, как жена такая, значит, все на стол мечет, а когда гости уходят, то мужа прямо тряпкой по лицу кого-то не на ночь привел, сволочь. Вот, всякое бывает. Но если говорить, так сказать, о стране в целом, конечно, мы традиционные патриархальные. Интересно вот что. Что 75 лет советской власти, которая дала женщинам образование, работу, даже которую они ненавидят, типа сваи заколачивать на железной дороге, шпалы класть. Вот это равноправие очень быстро все улетучилось. И как только появились деньги, произошло опять резкое неравноправие, опять мужчина стал рулить. Кстати, разница в доходах у женщин и мужчин в России, да и во всем мире примерно 30% перекос в сторону мужчин. И, как говорится, мужчина в этом смысле занимает патриархальные позиции.